Словенская Центральная дитяча Библиотека завжди радует своих маленьких читачів різноманітними разноманитными тематичными выставками. И этот раз не стал выключением. Стараннями співробітників бібліотеки була створена виставка під назвою є в нашого народу свята та традиції не дивлячись на великий масштаб експозиції вона увібрала у себе чотири розділи с культури та традиції України первый раздел история украинского народа посвящена истории нашего народа казачества, истории казачества. и представлены вот различные книги которые мы получили за последние 2014-2015 год, новинки, грубо говоря. Второй раздел этой выставки – традиции, тазвычи украинского народу. Здесь представлены, кроме книг и информации, представлены работы наших читателей. Это куклы мотанки, украинские обереги. И вот такой вот чудесный ежик, это рисунок на ткани Кушнеревой Арины. Также вот она вот выразила свое такое отношение к нашим традициям, своей работе. И мы тоже сюда представили вот на, в этом разделе ее. Следующий раздел выставки это украинские обереги. Украинскими оберегами считаются и калина, и подсолнечник и мак, и кроме растительных берегов. Еще, конечно же, есть те, которые человек делает самостоятельно. Например, такие как писанки, вот, которые защищают каждый дом, каждую украинскую семью от разных напастей. И в четвертом разделе «Украинская кухня» представлены как из... домашняя утварь представлена, и также рецепты украинских блюд, и книжечка по украинской национальной кухне. Варто визнашите, що выставка функционирует до конца липня. Отже, кожен бажаючий имеет Нагоди ознайомитися з її експонатами, завітавши до дитячої бібліотеки побутнях з 8 до 17 години для того, аби відкрити для себе щось нове та повчальне з української культури та традицій рідного краю.